традиционно праздник 6 на 7 праздник Ивана Купала. Значит, у нас, когда мы, белорусы, региональная национальная культурная автономия белорусов Ростовской области, мы вышли с идеей и проводить праздник масштабно. И мы решили, выбрали живописный уголок, потому что у нас одна из первых диаспор была создана в Кагальницком районе. И мы выбрали живописный уголок на берегу реки Кагальник и с главой района договорились проводить совместно этот праздник, чтобы был административный ресурс, был масштаб, чтобы люди приезжали сюда действительно на праздник. И на протяжении уже 6-й год подряд международный фестиваль «Купаловское лето на Дону», он проходит на территории Кагальницкого района на берегу реки Кагальник. Сейчас на сцене выступает коллектив из Донецка. Значит, также у нас белорусы. Почему? Телевизор. А он полностью